Ребят, ситуация следующая. Приехал, в общем, автомобиль Outlander 3-литровый, двигатель 6B31 со стуком в двигателе. Был такой характерный шатунный стук. Как бы в любом случае только разбирать его. Двигатель относительно чистый внутри. Тут вон куча всяких запчастей. Здесь, там головки. Одна, вторая. Как правило, когда две головки стоит, одна всегда на одной нагара больше. Одна посветлее, другая потемнее. На клапанах вообще нагара практически нету. Состояние такое хорошее. Вот. А что связано со стуком? Что связано со стуком? Кстати, да, на поршнях тоже нагарчик присутствует. Ну, такой тоже естественный. Вот только в пятом цилиндре непонятно, вот наплыв какой-то на стенке цилиндра. Ну ладно, это полбеды. А причиной стука явилась... Где они? В общем, провернула вкладыши на первом цилиндре. Вон их как заживало. Ну, видимо, где-то масла не хватило двигателю. А почему именно первый цилиндр? Потому что здесь подача масла идет через конец двигателя, то есть через последний цилиндр, и уже на первый цилиндр не хватило. Вон шейку коленвала задрало. Тут уже я промерил, эллипс существенный. Самое что обидное, что коленвал идет только в оригинале. Нет, не ремонтных размерах, потому что слой цементации очень тонкий. Если расточить шейки, то долго не проходит такой коленвал. Ну, даже нет ремонтных вкладышей. Вот. Цена нового коленвала на данный момент 146 тысяч. А так мотор надежный, коробка надежная, но есть один нюанс. Так что думайте, владеть таким автомобилем или же нет.